Мое приветствие к вам такое, когда Иисус Христос зашел в дом, где сидели ученики, что Он им сказал? Он им сказал, мир вам! Друзья, я не знаю лучше приветствия, я не знаю ближе приветствия и прекрасней, как мир вам! И Иисус Христос, Он есть мир наш, соделавший за своих одно и разрушивший, стоящий посреди Байрала. Он сегодня здесь. Он нас собрал, потому что Он наш мир. Первое это приветствие. Второе это поручение. Я не открываю Библию, у нас нет времени, но я уверен, что Библия в наших сердцах, христиане. Она в наших сердцах, мы ее знаем. Это то, что никто не может у нас забрать. Когда-то православный священник забрал Библию у людей, которые ее читали, а мальчик говорит, а «Да вот 10 глав ты меня никогда не заберешь. Потому что я их выучил наизусть. Друзья мои, Библия в наших сердцах. И поэтому. we yeah. этой земли. Господи, мы сегодня хотим, чтобы эта чаша была наполнена, заполнена молитвами святых Твоих, Боже, которые побьют Тебя за эту землю, особенно в это время, когда она критическое время переживает, когда она переживает время выборов сейчас, Боже мой, поставь человека по сердцу Твоему, Боже, над этой землей, над этой страной, Боже мой, чтобы была Огонь пробуждения хватил Эту холодную страну, Боже мой Чтобы пришел огонь пробуждения Благослови, Боже, Господь Благосердный Дай нам выполнить предназначение Одно свидетельство и последнюю заключительную общую винию песни Мы закручок, завершаем нашу миссионерскую конференцию Мы ожидаем этого человека со свидетельством, пожалуйста Сестра Марина, мы ждем тебя Очень быстро Холодная это все по телевизору всегда видишь Но когда... Ты этому ребенку в лицо смотришь, и смотришь, как он кушает, и как он с таким аппетитом, как будто, ну, ты знаешь, что он днями не кушал. И когда видишь, какой он грязный, и, и это просто никак не по телевизору это справить, и мне просто... Сегодня, Господь, спасибо тебе за это, Господь. Сегодня Твоя армия увеличивается, сегодня Твоя армия становится все больше и больше, Господь. Спасибо тебе, Господь. Благосвету, пищу, освяти его славу твою. Иду. Особенно наши миссионеры. Сколько я забрал Привет. Ваши выражения? Слава Богу, слава Богу. Мне очень понравилось. И вообще миссионерская поездка очень понравилась. Я первый раз. Это я наша молодая миссионерка, которая в первый раз была в Мексике. Хай Бог Спасибо.